Чё, парни, вопросы ебалы вас в рот. И все, и колотило пошло. Да, хуя старший приехал. И в концов, бля, пацаны виноваты. Туда-сюда, бля, извините, хуй. Ну чё, братва, вот я и вышел. Поехал за нашим кентом, Толяном. Неужели выбрался на эту соль? Здорово, привет, передай пацанам. Вот здесь напротив, стань, фонд лучше будет. Здорово, мужики. Сегодня у нас будет супер-пупер обжила. Пойдемте. Так Сегодня- ты куда идешь-то? Вот же. Так я хотел до дома. Смотри, так- чайный пакетик посидит. Рысь, забери чай, попьем. Вот. Говорю, пососи моего вялого камня. Понял такую тему. Потом пошли за сигаретами. Она мне говорит, давай поцелуемся. Я говорю, не могу, говорю, зуб полечить, говорю, изо рта вонять. Вот так и живем, ребята. Ну, короче, сегодня день такой нормальный, да, выдался с утра? Ну, ты припихал своего, этого, какого? Червячка, да? Нет. Нет. Я не такой. Меня, Илона, если ты смотришь это видео, я не такой. Мы пошли бороться с бомжами. Вялый бомжи. Вялый бомжи. Ну все, пацаны, короче, мы сейчас взлетаем. Толян, Уфа и... Мы здесь тоже плохо не живем. Ладно, это без этого, короче. Сейчас мы вылетаем. Все, ролик смотрите, там, короче, все на улице будет происходить, все движения. Агент Мамура. Полковник Мамура сегодня нам дал поручение, короче, двинуться. Поэтому мы пойдем сейчас с бездомными. Они не бомжи, они бездомные. Холи бомжей шукать будем. Надо было выключить. Бомжи! Бомжи, вы где? Бездомные, рыжие, бездомные. Ну, блядь, какая разница? Ну, какая ну это? Бомж, это типа, блядь, бездомный. Бездомный это бомж. А бомж это бездомный? Бездомный это бомж, а бомж это бездомный. Тебе нравится вообще гетто вообще? Ты, ну, сам как ты думаешь? Вот первый клиент, я увижу. Дорогая, Так это не бомж. Ой, это не... это не бомж, блядь. Бездомный. Не, ну бездомный, да. Бомж? Все нормально? Потихонечку. Чем занимаешься? В смысле? Ну, гуляешь или что? Вышел прогуляться. Ну, погода радует вообще. Нормально. Нормально. Просто я снимаю социальный эксперимент вообще местных жителей по Карелии, Петрозаводску, что вообще радует их вообще вот ключевая там район. Может, что-то поменять хотелось бы вам. Может, бесплатное питание, бесплатное там деньги, чтобы выдавали. Что бы вы хотели? На данный момент, ребята, я бы хотел, блядь, честно говоря, блядь, хуёво мне на данный момент, блядь. Похмелиться, короче. Да. Есть? Ну, У меня есть выручите. 50. Дай 50. Благотворительный фонд Мамура, полковник, вас приветствует. В Москву надо привет только передай там пацанам и все. Через соцсети можно, да? Ну вот сюда Да, можно вот, сказать, на камеру. полковник Мамура, я передаю тебе привет, спасибо, это СВО фонда. Ага. Полковник Мамура, благодарствую. Все, счастливого дня. Всего Давай. доброго. Как меня это в мазуту? Я у десятки убиваю. Мазота? Да, вот я пробовал, видишь, опять мне рабочий это самое. Дай человеку, все. Как мне это, блин, снегом не Маз- получается, я А только снегом не получится, а мазут не отмажешь. Знаешь, мазут у всех бывает, даже у меня в жизни. Только у меня не на штанах, у меня А вот здесь. чем оттирать ее? Наверное, пималюксом надо попробовать. Пемолюксом? Ну да. А что такого-то? Пемолюкс есть, Есть? да. Ну, слава Ну богу. все, пималюкс тогда. А так, как тебя зовут? Андрей. Андрей. Меня Толянчик. Вот, Андрюха. Тебе хватит одной сигареты? или- Итальянчик,
а Анатолий. Анатолий, ну вы походу, Не, мне одной не хватит. Не хватит, Ну, да? я тебе Еще что-то- сигарет дай. Еще 2 штуки. Да без проблем. Можете пачку дать? Толян, Так я не знаю. Вот это дело ну ты ваше. как вообще думаешь, тебе дать сигарету, пачку или 3 тебе хватит? Ну дайте пачку. ведь. Пачку дать? Да. От полковника Мамура, с первого выебасосинку, да, получается? Ладно, дай пачку. 5 сигарет. Я не понял. Не, мы просто ведем социальный эксперимент, вот у нас все записывается на камеру. Да, что мы выдаем благотворительно, Да. даем помочь бездомным. Вот. А что, здесь где-то благотворительный фонд? Нет, Да, это у нас, у нас. с Москвы. Полковник, А, полковник Мамура выдает сигареты. Деньги. Так деньги. я же не служил, я же как в запасе, у меня есть военный билет. Ага. Ну. Меня могут только в строительный батальон. Так ты хочешь пойти служить вообще? Встать в наши ряды с Эдвардом Биллом, с Ну полковником только у меня Мамурой. вторая группа, я не знаю, вряд ли Ну меня ладно, возьмут. это ладно. Дай чай ему это сейчас. У меня вторая Зажигалка группа, меня есть? не возьмут. Ну, скорее всего. Хватит тебе сигарет еще дать? Хватит. Точно? Концов, Да, хватит. Все. Главное, нужно сказать в камеру спасибо, агент Мамура. Полковник Мамура. Полковник. Спасибо большое. Полковник Мамура. Полковник Амура. Нам все, давай. Все, братуха. удачи. Спасибо. Дай бог. Ну чё, Рыжий? Одна хоть ему пачку-то отдал. Я же прикол давил. Да чё, пусть мужик вот. Не, ну ты благотворительностью занимался вообще? Да. До этого момента. Да, бомжиху до дома провел один. А так, ну, на чем интересно, ребята, да, я думаю, там с бомжами подраться, поубегать от них. Не, мне кажется, ребят, надо просто благотворительностью заниматься такой. Какой Вот. благотворительности денег не было, блин, последняя пачка, я то не на свои деньги куплю. Ну уже ничего не изменить. Пойдем сигареты выпьем. Да, у меня есть пачка. Да ты что, все равно выпьем. Как у вас дела? Нормально. Все у вас хорошо? Отлично тебя. Ничем помочь не нужно? В смысле? Ну вообще. Да не. Донесу пакеты. Хорошо. Так он, да, этим и хотел помочь. Донести пакета. Носчик пакетов, вы его не знали? Нет. Здесь по ключевой двигается. Толя носила. Блять, пиздец, ребята. Мне на душе плохо стало. Блять, бомжиха зажигалку еще украла. Вообще фиг поймешь. Но самое обидное, вот, смотрите, крыса сдохла. Дать есть пак? Там рядом какашки валялись. Дебил, что ли? Она примерзла, походу. Вообще склам. Если осторожно, крыса здесь. Надо поставить еще значок будет. Да, осторожно, крыса. Смотри, там он пилит, может металл будет этот свободный. Че, если еще какую-то копейку подзаработаем потом. Как раз здесь очень далеко. Да, прием. с собой. А, с собой паспорт? Да, спросить будет, если что там. Да пусть пока что делает. Ну, пиздец. Шара, блядь. Ему надо быть этим. Сегодня пососать дать? Дебил, что ли? Дима На, музыкантом, пососи. да. Я не ебал, Такие, короче, не особо дорогие, пирожки стоят без памяти сейчас. Давайте, короче, знаете какие? Самый дешевый. Не, нормальные пирожки дадим. Вот по 26 рублей булочка ванильная. Сколько вас? Раз, два, три, четыре, 5 человек. Сейчас скажем по пирогу. От меня лично, от полковника Мамуры. С Москвы вам передадим. Одну вам? Нет, их 5. 3 штуки осталось. Да вы что, давайте 3 таких и еще подобие что-нибудь. А знаете что, возьмите туда лучше, вот за 32 они больше. Давайте. Вот такие вкуснее. Давайте. Я бы тоже такой Они заточил. не намного дороже, но они, по крайней мере, Хорошо. не пакета. Ребята, шок-контент. Мы нашли 5 жилу. штук, да? Да. Раз, два, три, 4, 5. Ну, что я такой лач. Ой, это надо будет вырезать. Сейчас подойдите, ребята, не сюда.
Сейчас, секунду, скажу. Пожалуйста. Золотая карта. Жены карта просто. Забирайте. Давайте. Разбирайте. Пофиг. Так может за Да, они что-то? такие. Ага, пожалуйста. Слышишь, это может за что-то, и они похавают. Не просто так. Ну что, братва, короче, сегодня вам повезло. О, опять ты, Андрюха, ни хрена. Держи, братан, за тебе. В честь праздника 8 марта, дамы, держите. Все для вас. Надо же, запомнил меня. Ну а что, как движение вообще, нормально все? Всё, понял. У нас просто этот эксперимент. Канал мы да. помогаем вам всем, понимаете? Больше кроме нас вам никто не Потерянных поможет. жизней. Все. А так двигаемся ровно. Дай кулачок. А ты чё такой неразговорчивый? Так тебя как зовут? Да не бойся, что там Да мы не нормально, переживай. мы наоборот помогаем вам. Заново. Пососать точно никто не хочет? Хочешь? Нет. Давай. Хочешь пососать? Дай Пососать пососать Слушай, тебе. минет не надо Да никому. какой минет? Чупа-чупсы раздают. По чупа-чупсы, да, девчонка. Вот, это в честь 8 марта. Нет, все, двигаемся ровно. Двигайтесь, пацаны, с нами вместе на одной волне. Да, а Мамуру это... Мамуру, блядь, забыли. Можно? Пойдем. Стой. Еще забыл сказать. У нас просто фонд благотворительный. Спасибо. Сейчас, вот, все дружно. Полковнику Мамура. Спасибо полковнику Мамура. Все. Спасибо полковнику Мамура. Чем смогли, тем помогли. По пирожку и по чупа-чупсу. Все, сосите на здоровье. Ребят, вопросов нет. Мы их покормили, короче, ну, отблагодарили, так скажем. Пососать дали. По чупа-чупсу подарили, да. Но в итоге-то я остался без копейки. Домой-то как добираться на маршрутку даже не осталось. Ты чё? Ребята, вот на этом и заканчивается у нас прекрасный день. Как видите, мусорные бачки уже очистили благодаря нам. Если бы мы не подали этот сигнал, никто бы об этом и не увидел. Ребята, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментарии и пишите комментарии. Давайте посмотрим, что выйдет. Пишите комментарии. Чистая мусорка. Хай, бомжи. Да, этот. На самом деле сегодня двинулись так просто. Ну, не решили просто попробовать, знаете, вот эту движуху. На самом деле мы также будем снимать истории наши обычные, где там всякая фигня происходит. Сегодня так чисто приколюху сделали вам. Подписывайтесь на канал. Если мне платили каждый раз, когда я думаю о тебе, я бы бомжевала возле трасс, я бы стала самой бедной из